Садовник Петр проработал в загородном доме 7 лет. Он всегда старался делать свою работу с душой и редко вмешивался в дела хозяев. Но однажды его решимость оказалась слишком сильной для них. Однажды, когда хозяев не было дома, Петр заметил маленькую девочку, играющую возле пруда. В какой-то момент она поскользнулась и начала падать в воду. Петр не раздумывал. Он бросился к ней и успел вытащить ее, едва не оказавшись в воде сам. Девочка испугалась, но была в безопасности. Вскоре в дом вернулись родители, и происшествие стало темой обсуждения. Но вместо благодарности Петр столкнулся с гневом. Госпожа Карина, мать девочки, заявила, что садовник не имел права вмешиваться и оставил ее дочь без присмотра, чем подставил ее жизнь под угрозу. Она заявила, что инцидент произошел только потому, что Петр не следил за детьми. Когда Петр попытался объяснить, что он лишь спасал ребенка, его слова не нашли отклика. Вскоре он получил приказ покинуть дом. Несколько дней спустя Петр работал в другом месте, но не мог забыть тот случай. И вот в одно тихое утро раздался стук в дверь. Это была девочка. Она стояла на пороге с грустным выражением лица, держа в руках конверт. Девочка протянула его садовнику. В конверте было письмо от ее матери. В письме говорилось, что хотя Карина все еще чувствовала обиду на произошедшее, ее дочь настояла на том, чтобы Петр вернулся. Она осознала, что ошиблась, и предложила ему вернуться на работу. Петр взглянул на девочку и почувствовал, как тяжесть на сердце немного ослабла. В этот момент он понял, что иногда даже в самых тяжелых ситуациях можно найти что-то важное, в том числе и понимание, которое приходит не сразу. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.